То, что издано в этом альбоме, это уникально. Это, наверное, всем понятно. Если вы посмотрели на первом этаже выставку оригиналов, там можно обратить внимание, что лежат фотографии этнографические и рисунки самого Моисея Спиридоновича, сделанные рукой мастера. И, конечно, фотографии по качеству, по уровню и близко не стоят. Но, видимо, не было такой надежной аппаратуры тогда. Мало того, что черно-белые, они разрешающие способности были невеликоваты. И он совершенно правильно поступил, Моисей Спиридонович, тогда, когда он держал в руках вот эти вещи. Это еще 30-е годы, он начал еще в конце 20-х, видимо, это собирать. То есть это подлинники, как минимум 19 века, ткани, узоры, резьба, предметы. Ткани он сохранил в подлинном виде, но вышивки, то есть самую тончайшую вот эту работу, он воспроизвел своей рукой. Все вплоть до фактуры ткани, холста. Карандашиком видно, как прорисована каждая ниточка. В общем, это уникальный труд, действительно, это я подтверждаю, соглашаюсь с Алексеем Александровичем, что это подвиг, это великий памятник. Даже каждый его вот этот рисунок, лист картона, где изображены эти орнаменты. Сегодня этих подлинников, с которыми он работал, мы просто лишены, их уже нет. Но благодаря тому, что Моисей Спиридонович тогда, значит, виртуозно работал, сегодня мы имеем возможность, значит, ну, по крайней мере, в виде издания этого, а уж специалисты могут обратиться прямо к картонам самого мастера Моисея Спиридоновича. Ну, насчет попыток издания Алексей Александрович рассказал. Я был свидетелем одной из последних попыток. Наверное, большинство из вас знает альбом Чевашхалов искусстве 1981 года издание, где говорят будапештское. Это не будапештское издание. Это типография заказана была в Будапеште. Но этот альбом, ведь первоначально, вот совершенно правильно Алексей Александрович сказал, первоначально ведь думали опять-таки издать вот этот памятник, который в архиве у нас пропадает. Ну и опять собрались, и опять была тайная вечеря, и нашелся там 13-й кто-то, кто сказал, нет, надо современные сделать снимки. Пригласили из Москвы тоже очень профессиональный фотограф, помню, Кассель. Значит, работал здесь, они месяцами работали. У нас в читальном зале, вот на первом этаже, все освободили весь зал, огромный фон сделали, и из музея, нарушая законы хранения подлинных предметов, костюмов и орнаментов и украшений, привозили в гуманитарный институт, снимали, это продолжалось вот неделями, месяцами, работали специалисты московские. Это издательство «Планета», фотограф, и была еще Эльмира Меджидова, которая стала соавтором. Трофимов Меджидова, да, как считается, того альбома. Тоже на 3 языках было сделано, тоже великолепно, и тоже спасибо нашему правительству. Вот, заказали аж в Будапеште. Высококачественно, конечно, сделано. Но Моисей Спиридонович опять остался в стороне. Тут вот Алексей Александрович то, что говорил про тайную вечерю, прямо вот иллюстрация. Да, находятся люди, да, это потом, а сегодня мы современно сделали. Ну, сделали, и тоже подарок народу, но Моисей Спиридонович, что называется, обижен остался. Это вот 80-е, 79-80-е годы, наверное. Съемки в 81 году получили роскошный альбом, но не тот. Это то, что я сам видел и помогал, и участвовал, и даже где-то мы, сотрудники института, которые помогали, на самой последней странице там фотографии есть декоративных. Мы якобы в экспедиции поехали в Альдеево, и там нас фотографировали. Это так, слово. Но Моисей Спиридонович, так сказать, опять был отодвинут. И вот 2010 год, даже с тех пор прошло 30 лет, осуществилась мечта. Можно прямо говорить, это мечта народа, мечта всей культуры, чувашской культуры. Это подарок народу. И вот это в стиле Алексея Александровича Трофимова, если вы открываете первый лист, что написано? Посвящается чувашскому народу. Откройте и увидите. Это посвящение поставил, конечно, Алексей Александрович. Это его стиль такой торжественный, но он с пониманием величия замысла вот это сделал и оформил. Посмотрите внимательно альбом, вот эта торжественность, она начинается вот с такого посвящения.
Алексей Александрович, вот хорошо он сейчас ушел, мне удобнее это говорить, выдающийся в истории появления этого альбома. Все вплоть до вот макета, последних деталей, все вот эти комментарии, все это прошло через его руки, его, так сказать, интеллект. О структуре он сказал, я не буду повторять. То есть структура как раз она классическая. То же самое, что вот тот так называемый Будапештский альбом, там тоже эти 4 раздела, эти же материалы, но совершенно из других источников всяких, из нашего музея национального. Вот. И сегодня то, что вот происходит на ваших глазах, это, можно сказать, праздник нашей культуры, дань уважения. И не просто дань уважения, это именно торжество, может быть, еще одной стороны, научной стороны великолепного художника Моисея Спиридонова. Недавно была открыта его выставка, я не знаю, она до сих пор может быть в залах художественного музея, если кто не видел, много потеряли. Дело в том, что он очень широкого интеллектуально-культурного кругозора был человек. Какие там портреты? Педер Хузангай. Там, значит, Григорий Хербюк на фотографии тоже внизу есть. Вот эта дружба с деятелями из разных сфер интеллектуальной, духовной, художественной культуры чувашского народа, она, видимо, обогащала всех взаимно. Я не говорю, что он только вот этих выдающихся музыкантов, Василий Петрович Воробьев, кстати, величайший портрет там был выставлен. Ну вот и портреты простых мужиков, простых женщин, рабочих, крестьян, колхозные поля, вот 30-е годы, это все такое новое, было свежее. Все это вот сегодня, когда смотришь, так свежо. И откровение об истории, вот через творчество Моисея Спиридоновича воспринимается. А вот сегодня завершаю разговор тем, что он перед нами представлен как основоположник искусствоведения, предметом которого является древнейшее народное искусство. Я поздравляю всех, потому что это наш общий праздник, и надеюсь, что и будущие специалисты, и нынешние не один раз будут обращаться к этому искусству, чистому, подлинному, уникальному. Спасибо. Николай Садюков, Сумахнин Дискрет. Я вашим запаянием, придонным альбомом «Дух и отвратили ему видите, конечно, пока расплатал в гуманитарном институте Алексею Александровичу Трофимову. Вызов там. Наконец-то альбом увидел свет. В ходе работы в Мемориальном музее творчества Спиридонова, Моисея Спиридоновича, мне приходится рассказывать посетителям о многом, о его творчестве, и в том числе об этом альбоме. Там есть зал, посвященный его творениям. И мне приходилось говорить, что его многолетний труд, альбом «Чувашский орнамент» ждет долго времени своего издателя. Там есть рисунки, акварелью, гуашью, выполненные цветными карандашами, которые по тем или иным причинам не вошли в этот драгоценный альбом. И вот теперь, когда приходит экскурсия, я уже заканчиваю, что наконец-то альбом этот издан. Наконец-то более 40 лет своей творческой деятельности Моисей Спиридонович посвятил, конечно, изучению чувашского народного творчества, особенно чувашской вышивки. Он с благодарностью вспоминал свою бабушку. В музее хранятся
экспонируются ее работы, ее труды, вышивка, платье, женское платье, качество. И он в своих воспоминаниях говорит, что работы ее он сравнивает с высшими шедеврами мирового искусства. Это действительно так. Чувашская вышивка настолько богата. Музей экспонируется перпенчик, свадебные покрывала, конец XVIII века. Вот таких вещей сохранилось очень мало. В Национальном музее нашем, в этнографическом музее народов СССР в Санкт-Петербурге есть. И у нас, в Чебоксарах, его музей. Редкая вещь по красоте, по колориту. Настолько это тонко выполнено. И задача художника была это сохранить вот это неповторимое творение чувашских мастериц на бумаге, на холсте и так далее. Но кроме этого же Спиридонов возглавлял и чувашский, как представить свой чувашский художник. Сам писал, творил, преподавал, столько было сделано. Почему этот альбом в свое время не вышел? «Три жизни Спиридонова». После его кончины большие были попытки издать этот альбом к столетию со дня рождения Спиридонова. Очень много работал в этом плане его старшая дочь Татьяна Моисеевна. Вот в музее хранятся вот эти все документы, по ним можно даже составить целую повесть, почему этот альбом в свое время не был издан. Вот столько было причин. Перед вами портрет Моисея Спиридоновича кисти Павла Григорьевича Григорьева-Савушкина. Кстати, его сегодня день рождения. Моисея Спиридоновича писали многие художники. Лобан, Москвич, Кипарисов Петр Гаврилович, его зять Павел Григорьевич Григорьев-Савушкин. Это в живописи. А в рисунке Режанка Раванова оставила прекрасный портрет Спиридонова, чувашского интеллигента, бумагу хранится собрание нашего художественного музея. Павел Григорьевич Савушкин также карандашный портрет прекрасный. Петр Владимирович Сизлов выполнил линогравюру, посвященную Спиридонову. Его образ увлекал из скульпторов в свое время. В 1946 году прекрасная работа выполнил первый чувашский скульптор Кудрявцев, посвященный образу Спиридонова. Его же образ создала Слободова Изабелла Борисовна, когда она в течение 3 лет работала на художественно-графическом факультете Чувашского института. Сохранились воспоминания самого художника и отзыв о правопис Слободовой. В одном из писем дочери Татьяне, которая жила в Ленинграде, он пишет: мне эта вещь нравится, интересно, многим художникам нравится, как бы эту вещь перевести в более твердый материал, например, мрамор. Приедешь, абсолютно этот вопрос. Но это желание Моисея Спиридоновича не осуществилось, поскольку Слободова впоследствии уехала в Америку. Вот. Я когда стал работать в музее, смотрю, нет даты этой вещи. Как музейщик со стажем сразу хотелось узнать, в чем же дело. Звоню в Питер, Союз художников Санкт-Петербурга, скульптурную секцию. Они говорят, что она теперь в Америке и так далее, и так далее.